Krishna Krishna Hare Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Кришна, дорогие преданные, с праздником. Спасибо, что пришли. Сегодня у нас вторник, в основном по вторникам мы больше поем и танцуем. В конце еще будет просад, может быть мы в процессе еще что-то немножко почитаем. Может быть попоем баджаны. Есть такой баджан, я его написал на Ротана Дас Такур, называется Гауранга Каруна Кора. Перевод баджана. О мой дорогой Господь Гауранга, пожалуйста, окажи милость этой низкой и беспомощной душе. О Господь, нет никого более падшего, чем я во всех трех мирах. О Господь Гаура, зажав в зубах пучок травы, я взываю к Тебе. Пожалуйста, прояви сострадание ко мне и поселись в храме моего сердца. Если Ты не даешь мне свою милость, видя, как низко я пал, то почему тогда Ты известен, как Патита Павана, милостивый спаситель падших? Я тону в волнах бушующего океана этого материального мира, из которого невозможно спастись. Милостиво подари мне свои божественные лотосные стопы, которые сравнивают с лодкой, на которой Твой слуга может пересечь океан рождения и смерти. Наратана Дас, слуга слуги Шри Кришна Чайтанья Прабху, непрестанно повторяет эту молитву. Видно ли будет? Видно ли будет? Видно. С листочка можно прочитать? Нормально? Видно? Куплеты здесь поются целиком, не по одной строке, а целиком. Гауранга Каруна Коро Дина Дина Джане Носама Патита Прабху Нагити Бхова
ताकि है তোমার কৃপা করে এসো আমার হৃদয় মন্দিরে Pacita dekia, pacita pavanana, kisera vagia.
Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Rama, Rama Rama Hare Hare.
Krishna Hare Hare
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna
Что будем дальше делать? Попоем или почитаем? Или баджан? Давайте попоем тогда и почитаем. Прочитаем баджан и споем. Песенники можно тогда раздать? Есть хороший баджан, который мы поем обычно частично, не весь, во время киртана. Ари Харая Нама, Кришна Гадавая Нама. Мы можем спеть его весь. 89-я страница. Смотри, пробовал. Может, почитайте перевод? Как вам микрофон дать? Микрофон. Дорогие преданные, у нас еще есть минут 7-10, и после этого у нас будет приветствие божественных пир. Да. Я хочу Комментарий о божественной милости Чайтанья Свами Прабхупады. Эта песня, написанная Шрила Нарадам Дас Такуром, пользуется большой популярностью среди преданных Бенгалии и Ориссы. Когда Господь Чайтанья вернулся из Гаи, где получил духовное посвящение от Шри Шварапури, его ученики не могли узнать в нем прежнего учителя грамматики, ибо он превратился в одержимого, опьяненного любовью к Богу. Вместо того, чтобы объяснять правила грамматики, как обычно, Господь Чайтанья, делая разбор предложения,
каждое санскритское слово и каждую букву связывал с Кришной, верховной личностью Бога. Этот метод грамматического анализа получил дальнейшее развитие в книге Шрилы Дживы Госвами Харинамрита Вьякарана, грамматика нектарного имени Шри Хари. Однако ученики Господа Чайтаньи решили, что их учитель помутился умом и попытались вылечить его, смазывая ему голову бальзамом Вишну, предназначенным для снятия умственного возбуждения. В конце концов, они спросили его: «Ты утверждаешь, что все есть Кришна, и единственное, что нам следует делать, это постоянно повторять его имена? Как же мы должны делать это?» В ответ на их вопрос Господь Чайтанья стал петь именно Кришны, хлопая при этом в ладоши. Так он положил начало движению Нама Санкиртаны. Имена, которые пел Господь, содержатся в двух первых строках этой песни. Нароттам Дас Такур и другие ачарьи помещают эти имена в начале своих произведений, желая запечатлеть эти события в памяти людей. Затем Нароттам Дас Такур произносит имена Господа Чайтаньи, Нитьянанды, Шри Адвайты и Ситы, супруги Господа Адвайты. И Господь Хари, духовный учитель, и Шримад Бхагавад-гита находятся на трансцендентном уровне. Поэтому им оказывают равное почтение. Вслед за этим Шрила Нароттама повторяет имена 6 Госвами. «Я склоняюсь к их стопам», — поет он, «ибо их стопы способны избавить человека от всех страданий, которые он терпел на протяжении долгих лет. Я слуга этих 6 Госвами, а пыль с их лотосных стоп является для меня 5 видами пищи. Единственное, чего я хочу, это жизнь за жизнью служить их лотосным стопам и никогда не покидать общество преданных». Когда Шри Госвами жили во Вриндаване, они написали вечные трансцендентные игры Шри Радхи Кришны. До того, как Господь Чайтанья не шел на землю, подлинные места игр Господа Кришны оставались неизвестными. Поэтому Господь Чайтанья поручил 6 Госвами отыскать эти святые места и воздвигнуть там храмы. Около того места, где проходил танец раса, был построен храм Шри Радхи Дамодары. И 6 Госвами во главе со Шрилой Рупой Госвами часто собирались там и обсуждали темы своих произведений, в которых они с научной точки зрения объясняли возвышенные игры Шри Радхи Кришны. Нароттам Дас Такур призывает всех, посвятив себя служению истинному духовному учителю и преданным, в великом экстазе громко пойте имена Хари. В этой песне он повторяет: уповая на милость лотосных стоп гуру и святых вайшнавов, Нароттама Дас поет Санкиртану Господа Хари. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Нароттам Дас Такур ки, Шри Нама Санкиртана ки. Шри Гаура Пурнима ки. Хари Харай Нама Кришна Ядавая Намаха, Ядавая Мадавая Кешавая Намаха. Хари Харай Нама Кришна
Govindaram Shri Madhusudanam Giridhari Gopinath Madana Mohana Giridhari Gopinath Madana Mohana Chaitanya Nityananda Shri Advaita Sita Shri Chaitanya Nityananda Shri Advaita Sita Hari Guru Vaishnava Bhagavata Gita Hari Guru Vaishnava Bhagavata Gita Shri Rupa Sanatana Bhakta Raghunath Shri Rupa Sanatana Bhakta Raghunath Shri Shiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Shri Shiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Jai Jai Gosai Kore Charana Vandana Jai Jai Gosai Kore Charana Vandana Javahote Vignana Shadishta Puram Javahote Vignana Shadishta Puram Jai Jai Gosai Jai Mohita Das Jai Jai Gosai Jai Mohita Das Dasabara Bhagare Mora Panchagra Dasabara Bhagare Mora Panchagra Adera Charana Siddhi Bhakta Sanivas Adera Charana Siddhi Bhakta Sanivas Janame Janame Hoye Abhilash Janame Janame Hoye Abhilash Jai Jai Gosai Jade Braja Kulabas Jai Jai Gosai Jade Braja Kulabas Radha Krishna Charira Puriva Prakash Radha Krishna Charira Puriva Prakash Anande Bolo Hari Bhaja Vrindavan Anande Bolo Hari Bhaja Vrindavan Shri Guru Vaishnava Pare
Priya Priti Manti